Торгово-виставковий комплекс «Світ» – це широкий асортимент різноманітних світильників, люстр, бра, торшерів, садових та елітних шкіряних меблів. Пропонуємо ексклюзивні люстри та дзеркала за найдешевими цінами у регіоні. Торгово-виставковий комплекс «Світ» – без нас просто неможливо. Вітаю вас, шановні, мати поруч будь-яку домашню тварину, це мріє родом з дитинства. Мабуть, тому що тварини вміють безмежно любити а дітлахам та й дорослим іноді так бракує такої щирості. Як правильно вибрати собі вихованця, чим його годувати та про тонкості утримування домашніх тварин піде мова у нашій передачі. Знайомтесь, моя співрозмовниця Вікторія Бондаренко, головний лікар ветеринарного комплексу Зоомір. Здравствуйте, Здравствуйте Вікторія. Правда ли, что в процессе одомашнивания волк превратился в собаку? На сегодняшний день существует несколько мнений о происхождении домашней собаки. То ли это она произошла от волка путем одомашнивания, то ли от какого-то дикого предка семейства собачьих. То есть сейчас мнения ученых расходятся. И однозначный ответ, к сожалению, дать вам сейчас не могу. Очень много разновидностей собак. Скажите, а как они образовались? Породы собак образовались, скажем так, в процессе да, эволюции человека. Человек подбирал под свои занятия собаки. В различных регионах мира образовывались разные породы собак. Это зависит и от климата, это зависит и от образа жизни людей и их от их отношения между собой. Вот, так появились и, и сторожевые собаки, так появились собаки-компаньоны, так появились охотничьи собаки. То есть чем человек занимался, так и приучал к, к своим занятиям собаку. Действительно, собак очень много, пород очень много. Сколько на сегодняшний день насчитывается пород собак? Ну, на сегодняшний день насчитывается около 500 видов и пород собак. Достаточно много. В наше время каких собак легче содержать? Чистокровных или смешанные породы полукровок, как они называются? Они? Сказать, что содержание пород, породистых собак или беспородных в чем-то отличается, конечно, это было бы неправильно. Определенный уход нужен как и для породистых, так и для беспородной собаки. При правильном содержании, кормлении, уходе практически проблем с собаками не бывает. Хоть это породистая, хоть беспородная собака. Ну, а породистых собак, говорят, чаще прививают, то есть за ними более тщательно, они требуют более тщательного ухода. Так ли это? На самом деле это миф, потому что как и породистых, так и беспородных собак нужно прививать, нужно делать все профилактические обработки. Они точно так же болеют, и породистые, и беспородные собаки, в том числе заболеваниями общими для человека, для животных. Поэтому прежде всего правильный ход и профилактика всех заболеваний – это здоровье ваше в первую очередь. Поэтому за этим нужно следить. С какой целью в наше время заводят собаку? как я же говорила, определенные породы приспособлены для, определенного образа жизни. И в процессе одомашнивания тоже собак выводились какие-то определенные склонности, да, учитывались данных собак. То есть это, если говорить о собаке-компаньоне, то их используют люди с ограниченными возможностями, то есть это собака по воды, да. Сейчас стало популярным использование собак в различных реабилитационных центрах вот, используют охотники для охоты, служебные собаки, собаки в службах спасения, то есть надрессированные на поиск людей, на, на поиск наркотиков, оружия. То есть на самом деле область применения, скажем так, использования собак очень широка. Да, то есть это мы сейчас говорили о пользе, которую приносит собака. А может ли собака стать проблемой для своего хозяина? На самом деле, да, проблема может существовать. В первую очередь владелец должен определиться, какую он породу хочет приобрести, да, и узнать максимум о данной породе, чтобы она потом не стала проблемой. То есть, если вы решили для два раза вести собаку, чтобы охраняла территорию, здесь совсем не подойдут мелкие породы собак, которые, в принципе, на улице содержать не подходят. Но если вы не настроены его содержать в доме, то с этим может возникнуть проблема как правильно выбрать для себя четвероногого друга? Выбор тоже, опять же, остановлюсь на том, что человек для себя должен определиться, что он хочет от собаки в первую очередь. И, соответственно, с этим должен выбирать ту породу, которая подойдет ему максимально. То есть, то ли это будет собака просто для души, то ли это будет охранная собака, то ли э, это будет э, какая-то э, ну, охотничья есть ее предназначение. Да, предназначение собаки. На самом деле это очень важно, чтобы в дальнейшем не возникало проблем с этой собакой. Понятное дело, что охотничая собака не будет вас сидеть на цепи и охранять двор. Будет и проблемы да, в своем дворе, там и клумбы у вас не будут целыми, если вы заведете такую собаку. Поэтому это все нужно учитывать. Ну, а как правильно выбрать щенка? Он должен быть здоровым, определенного размера. Или вот как? Допустим, я хотела завести собаку себе. И хочу именно взять щенка. Вот как мне к этому вопросу правильно подойти? С а, чего начать? Вы, допустим, да, определились с породы, Да, вы хотите mm -hmm. вот эту породу, вы приходите выбирать щенка. И существует тоже среди щенков своя иерархия, скажем так. То есть, если вы готовы воспитывать лидера щенка, то есть стать э, сильнее его, да, вы можете самого активного взять, можете из среднего испомета щенка взять щенка, который будет в принципе вам подаваться легко к обучению. Э, обязательно осмотреть щенка. Э, то есть он должен, не должен быть вялым, лежать там mm -hmm. грустным, да, э, должен кушать. Э, обязательно бы, было бы неплохо посмотреть на мать данного щенка. то есть заболевания может быть могут породные какие-то может передаваться поэтому это лучше ну по внешним же признакам мы не сможем определить чем болеет мама щенка, правильно по внешним признакам навряд ли вы сможете ну то есть это только в беседе с хозяином это... а может быть хозяин не скажет правду а хороший, скажем так, если вы берете породистую да, какую-то собаку, заводчик вам расскажет. Да, и не удивляйтесь, если он задаст вам вопрос, где вы будете содержать. То есть человек, который серьезно подходит к своему делу, он в какие-нибудь руки не отдаст своего щенка, то есть который серьезно занимается разведением собак. Вот. Он прежде всего узнает, в каких условиях будете вы содержать, уточнит, готовы ли, сможете ли вы полноценно воспитать данную собаку. Приобретение друга влечет, естественно, за собой определенных затрат. Что нужно иметь на первых порах, какую амуницию нужно приобрести, может быть, какую-то атрибутику приобрести для собаки? Ну, в первую очередь, это обязательно миски, с которых будет кушать собака да, и пить. Это обязательно поводок ошейника для приучения и для его спального места какой-то лежак. Вы кратко рассказали, но я думаю, что подробнее мы посмотрим в сюжете. Внимание на экран. В нашем магазине можно также будет подобрать качественную муницию для своих любимцев. Для собачек существуют различные ошейники, поводки, намордники. Есть и декоративные, то есть тут на любой вкус. Есть приучающие, это строгие ошейники. Так, есть обычные кожаные, то есть в зависимости от возраста, от породы, все это подбирается. Как и длинношерстные, короткошерстные собаки. Некоторым будет удобнее использовать штеки, для некоторых собак это более практично. Ну, не все собаки любят ходить на поводке, тогда используют шлейку. Также в зависимости от возраста собаки меняется и тип поводка. То есть для щенка больше подойдет вот такой вот брезентовый поводок, он более практичен будет. В более взрослом возрасте можно подобрать уже кожаный либо металлический поводок. Есть специальные водилки, которые будут покороче, чтобы собака далеко от вас не убегала, если это крупная порода собак. Существуют также специальные ринговки, которые используются на выставках, то есть на ринге при выставках собак. Вот такого плана это будет. поводки. Существуют также специальные ошейники шлей с утяжелителями, которые используются для э, наращения мышечной массы для бойцовских пород собак. Это вот такого вот плана. Здесь контролируется тяжесть, то есть можно грузы убирать и чуть делать легче, в зависимости от размеров собаки. Намордников тоже существует несколько видов. Это кожаные, это металлические. В зависимости от породы собак и от времени года. Если это зима, то лучше все-таки приобрести кожаный э, намордник. И летом собаке будет более комфортно чувствовать себя в металлическом. Это улучшит э, теплоотдачу, то есть морда не так будет стянута, но в то же время э, укусить никого она не сможет. Миски тоже существуют разные. Бывают металлические, специализированные на подставках. То есть вот такого плана миска будет удобна для растущей собаки. Здесь мы можем контролировать высоту. По мере роста собаки миска поднимается, что в дальнейшем будет предотвращать проблемы с искривлением позвоночника и передних конечностей. Существуют также пластиковые миски, но это больше удобнее будет использоваться для мелких пород собак, так как для больших это все-таки будет способствовать искривлению конечностей. Пластиковая миска ну, менее практична, чем металлическая в своем обслуживании, скажем так. Она быстрее загрязняется и легче, что приводит к ее передвижению во время еды собак, собака. Поэтому лучше тогда использовать специальные коврики для мисок существует также большой выбор одежды для собак. Это с эстетической точки зрения красивая это вот тут такая летняя одежда. Зимой это еще плюс профилактика для короткошерстных собак и разных заболеваний простудных. Существуют также еще башмаки для собак. Это, во-первых, удобно, не мерзнут лапы у собак, опять же, короткошерстных пород. А для крупных собак очень часто является проблемой то, что они режут лапы зимой. Под снегом не видно различных стекол. И одев такие башмаки, защитите свою собаку от порезов. Виктория, чем поить и кормить щенка, собаку? С чего начинать? На самом деле, да, это очень важный и очень серьезный вопрос к подходу кормления, да, собаки. В первую очередь это определить место, где собака будет получать пищу, да. Это отведенный должен быть определенный угол, либо это в доме, либо это на улице. Обязательно имеет здесь значение миски, как мы уже знаем, да. А, то есть лучше, чтобы это был либо металлический, либо керамический. Ну, миски. как мы уже посмотрели да. в сюжете. Вот чем кормить щенка выдал. Я, я вас немножечко перебью, а вот с местом мы не определились. Значит, где кормить щенка? Да, я понимаю, что отведенное место должно быть. Это место постоянное, где? В кухне, в коридоре, то есть вот у двери или в каком-то глухом углу. Есть ли определенное да, место такое? Здесь определенные условия, да, чтобы место было тихим, спокойным, чтобы во время приема пищи никто не мешал щенку, чтобы ну, щенку собаке. Да, в будущем, чтобы она не отвлекалась на посторонний шум, чтобы не было проявления вот, вот этой вот агрессии, если вдруг ну, страх, что заберут сейчас еду. Поэтому должен, ну, должно быть определенное укромное место, где не будут собаки мешать получать пищу. Вот. Было бы неплохо, если бы была подставка, на которой бы стояли да, эти миски по уровню плечевого сустава собаки, чтобы не было дальнейших проблем с позвоночником, да, с костями. Вот чем кормить? Вы должны этот вопрос все-таки продумать еще до того, как вы взяли себе щенка. То есть будут ли вам средства, да, позволять кормить либо кормом готовым уже, либо вы будете готовить сами. Также нужно рассчитывать свое время, потому что приготовление домашней еды на самом деле требует, требует времени. Требует да, времени, да. Вот. Есть готовые корма, можно готов, приготавливать сами. Готовые корма уже сбалансированы по всем питательным веществам, там уже можно подобрать по породе, по своим особенностям, по возрасту щенков. Вот. Но, опять же, э, все в так... рационе ведь должно быть все, и овощи, и мясо как-то пропорционально э, Как быть, э, все-таки брать предпочтение отдавать таким кормам или готовить самому пищу? Если в кормах, то это все уже там, скажем так, все включено ну, все, сбалансировано, все, да? все уже сбалансировано, уже, ну, определенные витамины необходимы в период лактации и в период роста да, щенка То есть в период беременности еще самки mm -hmm. вот. Но опять же, смотря какими кормами, все-таки мы рекомендуем кормить кормами премиум класса. Эконом класса, если вы не готовы позволить да, себе кормить щенка премиум класса, лучше уже кормить домашней пищи. Это будет намного полезнее, чем такими кормами. А что касается домашней пищи, некоторые считают, что да, кормление со стола. Это не значит, что кормить щенка нужно отходами собаку. Это специально продуманный рацион, в котором должны быть и белки, и жиры, и углеводы, и те же самые минеральные, и витаминные добавки. Это и творог, да, и это и крупы. Крупы можно практически все, исключая каких-то клейких, чтобы не было... Ну, например? Допустим, можно овсяную да, кашу, можно рис, можно гречку, геркулес можно, но ну, геркулес можно цельно только 6 месяцев, когда щенок уже способен это все переваривать. Перловая крупа. Э, перловая крупа тоже допускается ну, с раннего возраста, но опять же, не допускать сильного разваривания. Мясо. Мясо можно добавлять в рацион щенка с полутора месяцев. Мясо либо говядина, либо мясо птицы. Если это мясо птицы, обязательно вареное. Если говядина, то можно давать и в сыром виде. Но фарш нежелательно давать. Лучше давать все-таки нарезанное либо мясо, либо соскобленное. То есть, если это маленький щенок, поскоблить там ножом и дать. А взрослые собаки Вз... можно ли давать фарш? Взрослые собаки то же самое, что и касается щенка, Все равно это усложняет переваривание в желудке. Вот, поэтому ну, лучше давать мясо. Независимо от возраста, да. лучше давать лучше мясо. С... А вот продают сейчас костный фарш, уместно ли его покупать а... и давать, варить с него какие-то супы, каши? Если варить какие-то супы, каши, но ну, вот этот, вот, чтобы костный фарш не попадал в рацион собаки, это вызывает заболевания потом желудочно-кишечного тракта. Mm -hmm. Собака не переваривает этот мясо, костный да, фарш mm -hmm. и очень часто с хорошего мясокосного фарша сейчас редко где вы встретите, и потом вызывает отравление в собаке. То есть отварить и убрать с кастрюли. Убрать. И на этом бульоне, так называемом, уже дальше варить можно супы добав и каши, да? добавлять каши, можно добавлять овощи. суп mm -hmm. можно давать с 4 месяцев. А всего. какие овощи можно добавлять в каши, в супы? Э -э овощи, овощи. Это морковь можно, это можно свеклу вареную. Картофель лучше давать в сыром виде, он лучше усваивается в сыром виде. В принципе, практически все овощи. Это и огурцы, это и помидоры, это и кабачки. То есть mm. все это можно добавлять в рационы собаки. Фрукты можно добавлять, кроме цитрус. Цитрусовых виноград такое нельзя. Вот. Еще хотелось бы сакцентировать внимание на яйцах. Да? Многие стараются для кальция добавлять в рацион. Лучше добавлять вареные потому что в сырых содержится фермент, который разрушает биотин, то есть витамин H, и это приводит потом к проблемам с шерстью. Хорошо, а как насчет такого мнения? Я знаю, что даже некоторые ветеринары советуют в сырое яйцо смешать какое-то лекарство и вот эту смесь давать собаке, если она заболела. Так, можно вот сырое яйцо сырое, в таком виде, можно? Это, ну, если это не касается да, пробиотиков, антибиотиков, то можно еще добавить молоко. Молоко с сырым яйцом будет лучше усваиваться. Как таковое сырое яйцо, белок сырого желтки не усваивается собакой. Сколько раз на день кормить собаку? В зависимости от возраста собаки. Если это щенок, то его кормят до 4 месяцев, кормят 5 раз в день. Если это уже после 4 можно переводить постепенно на 4-3 разовое питание, с 8 месяцев можно уже переводить щенка на рацион взрослой собаки, то есть это двухразовое питание. Ну, Соответственно, в зимний период можно некоторым собакам переводить обратно на трехразовое питание. В период беременности тоже лучше собаку переводить на трехразовое питание. Также хотелось бы обратить внимание на температуру пищи. То есть ни в коем случае нельзя замороженными кормами едой кормить и горячей, только что приготовленной. Температура должна быть... Комнатная температура. Или чуть тепленькая, да? Да, слегка теплая. Слегка подогретая. Как и чем поить собаку? Собаку можно поить, либо это фильтрованная, отстойная вода. Недостаток воды приводит к большим проблемам, нежели да, если недостаток минеральных каких-то веществ. Обязательно менять воду в течение дня раза два-три, чтобы эта вода всегда была свежая и постоянный доступ был к собаке к воде. Можно ли давать молоко? сырое, кипяченое? По поводу молока. Некоторые собаки нормально переносят употребление да, молока. Потому что, ну, если вы постоянно э, поете собаку молоком с детства, сохраняется вот этот вот фермент, который называется лактоза, который способен переваривать молоко. Ну, и у некоторых животных после того, как после отъема, да, от э, собаки матери, этот фермент пропадает, и собака не может его переварить. Потом начинаются проблемы в желудочно-кишечном тракте. Поэтому это нужно следить по состоянию вашего питомца. Нужны ли какие-то добавки в рацион, в пищу добавлять для профилактики некоторых заболеваний? Что касается для профилактики, то да, ну, если это касается лекарственных препаратов, да, необходимые, необходимые скажем, профилактические обработки от гельминтов, это если это щенок, то обработка проводится каждый месяц до полугода, после полугода каждые три месяца, даже если это взрослая собака. Ну, это в, сам, в самую первую очередь опасно также для человека, да, заболевание. Помимо лекарственных препаратов необходимы, конечно, и витаминные, и минеральные добавки, и, тем более, если вы кормите домашней пищей. Это различные витамины, сейчас их, ну, скажем, на рынке очень много, но желательно, опять же, брать не в виде добавок, а в виде все-таки витами... витаминизированных, да, кормовых добавок. Просто в некоторых добавках недостаточное количество, которое хотелось, содержится витаминов. И смысла от них нет никакого, а только потом появляются проблемы. Необходим ли уход за зубами, за полостью рта? за полостью рта некоторых пород собак, которые очень склонны к заболеванию зубной ротовой полости, безусловно, необходим уход. То есть, Каким он должен быть? Это обязательно вы должны в первую очередь следить за щенком, чтобы у него вовремя поменялись все зубы, потому что у некоторых щенков, повторюсь, мелких пород, таких как терьеры, таких как пекинесы, таких как шицу, шпицы, да, у них очень большой корень в молочном зубе, и не вовремя они все выпадают. С, есть, трудом, наверное, с трудом, да, с трудом, да, и вот этот вот второй ряд зубов растет. Поэтому для этого можно давать косточки, чтобы расшатывались зубки. Да, специальные игрушки можно давать. Но если уже возникла такая проблема, тогда это уже удаление зубов. Вот. И если это уже взрослая собака, опять же повторюсь, этих пород, раза два в неделю было бы неплохо все это обрабатывать зубной щеткой, зубные пасты. Есть, существуют специализированные для собак, которые да, при попадании в ротовую полость, даже если собака ее съест, ничего страшного, они с различными вкусами, там и со вкусом мяса, то есть... Если вы с детства приучите щенка к этой процедуре, то в дальнейшем проблем никаких не будет составлять. Каким должен быть генический уход за собакой? В первую очередь это уход, соответственно, за шерстью. То есть это вычесывание собак, ну опять же, зависит от той породы, которая у вас. Да? Это обязательно купать собаку необходимо. Это противопаразитарные обработки, которые тоже вызывают проблемы, паразиты, которые будут вызывать проблемы с кожей. То есть все это нужно вовремя предотвращать, тогда у вас будет здоровая собака. Ну а более подробно мы посмотрим в нашем сюжете. Внимание на экран. Для профилактики несвоевременной смены зубов есть специальные косточки жевательные, которые расшатывают молочные зубы то есть ускоряет выпадение их, и игрушки. Для профилактики зубного камня существуют зубные пасты специализированные, которые необходимо хотя бы два раза в неделю животному ротовую полость обрабатывать. Существуют спреи специализированные, которые также профилактируют образование зубного камня и налета на зубах у животных. Также есть щетки зубные, пасты, то есть все эти средства у нас имеются. Из косметических средств имеются шампуни. Шампуни бывают как просто гигиенические для определенного типа шерсти, расцветки, так и профилактические, то есть для профилактики различных заболеваний кожи и для профилактики блошиных инвазий. Так? Некоторым тяжело искупать своего животного, поэтому существуют сухие шампуни. Это облегчает э, задачу владельца обработать своего животного. Косметические средства также представлены различными ценовыми категориями, то есть вы можете э, согласно своего, своему бюджету подобрать определенное средство. Есть же такие специализированные средства для определенных типов шерсти, для выставочных животных есть. То есть улучшает качество шерсти и на более чаще встречающиеся проблемы той или иной породы. То есть все это учитывается в определенных косметических средствах. Обычными шампунями, которые не предназначены для животных, не рекомендуется купать животных, потому что там немного другой состав, и это может привести к проблемам с кожей животных. На этом столе представлены препараты, которые специализируются для приучения животных к определенным местам. То ли это будут места игр, то ли это будет туалет. То есть то это будет специально отпугивать, или чтобы животные не ходили в туалет в непредназначенных для этого места. Есть приучающие пеленки для щенков с определенными ароматами. Там идут, то есть вперед, пока щенок проходит этап вакцинации, когда его нельзя выводить на улицу, в туалет в основном обустраивают дома. Поэтому есть специальные приучающие пеленки с запахом травы. Поведение собак. Каковы обычные проблемы поведения? Ну, обычно проблемы, редко встречаются какие-то проблемы вот с поведением. Ну, если это не щенок, да, щенок, это, соответственно, это тот же самый ребенок. То есть игривое поведение, вы должны быть к этому готовы. Что касается да, агрессии, там какого-то неправильного поведения, то все если это не заложено породной особенностью какой-то, некоторые проблемы можно исправить с помощью кинолога. То есть с помощью дрессировок собак можно все-таки приучить да, к себе. Лай собак, неврозы, это какие-то заболевания или, или как это объяснить, вот такое поведение? Ну, если постоянный может лай какой-то, если это не идет агрессия, может, да, собаку что-то беспокоит, было бы неплохо, да, обратиться к ветеринарному врачу для осмотра собаки. И неврозы могут быть проявлениями серьезных забол заболеваний, таких как бешенство, таких как лептоспироз, то есть таких как чума. Поэтому при каких-то проявлениях вот таких вот симптомов все-таки это проконсультироваться лучше с врачом. Ну и в заключение, чем болеют собаки и может ли человек заразиться от собаки? На самом деле собаки так же, как и люди, очень часто болеют. Это и вирусные заболевания, это и бактериальные, это и проблемы с внутренними органами. На самом деле, конечно, есть и некоторые вирусные заболевания, которые очень опасны как для человека, так и для животного. И животное является переносчиком этих заболеваний. Такие заболевания, как бешенство, такие заболевания, как гельминты, опасны и для человека, и для животного. Поэтому вовремя профилактика, еще раз повторюсь, все же необходимо, чтобы избежать в дальнейшем проблем. Ну я думаю, что это информация на более обширное обсуждение, наверное, следует. Да. И я хочу сказать, что более подробно мы, наверное, эти вопросы обсудим в нашей следующей передаче. Ну а на сегодня все. Дякую за те, що прийшли до нас до студії. Дякую за цікаву бесіду. А вам, глядачі, за увагу. І наприкінці порада. Якщо виникають проблеми з домашніми улюбленцями, не мешкайте. Звертайтесь до фахівців ветеринарного комплексу Зоомир. Спеціалісти проконсультують, амуніція, корм, ліки все там. Обхідне є завжди у наявності. А на сьогодні все зустрінемось наступного тижня. До побачення. Торговий комплекс «Світ» – це широкий асортимент різноманітних світильників, люстр, бра, торшерів, садових та елітних шкіряних меблів. Пропонуємо ексклюзивні люстри та дзеркала за найдешевими цінами у регіоні. Торгово-виставковий комплекс «Світ». без нас просто неможливо.